Легенда с квадратной харизмой. Это не просто семерка, это советский Бентли для тех, кто не боится ехать против ветра. К вашему вниманию ВАЗ-2107. Coochie down to the socks like I'm Biggie Papa. But really doubt she a silly hoe. Cause she know the friggin' style getting plenty dough. She don't get nothing from a nigga though. What she get is hard dick and some Cheerios. Kinda send it out. Мотор инжектор с мощностью 74 лошадиных сил с объемом двигателя 1.6. Коробка пятиступенчатая, резвый как конь, как пуля резкий. I'm a pimp though, no limp though. Coulda copied my style in Kinko's. В салоне у нас тесновато, но мест хватает. Тут у нас кожаная обшивка руля, сверху алькантара, креативные часы, которые придумали итальянцы. И самое главное, тут штатная аудиосистема. Got the shovel, he gon' put them in the air. Trinidad maniac with a Так, тут в заднем сиденье у нас есть две ремни безопасности, две штатные колонки. Тут мест маловато, но две подружки поместятся. a lot of niggas. ВАЗ-2107 это не просто машина, это часть истории. Кто ездил, тот поймет. И на этом наш обзор закончен. Не забудьте подписаться, ставьте лайки. 28 Tacoma, no, I'm pushing weight. OXY, I'm